Добрый день. Смотрим дом с отделкой. На улице Ермолевой. Это район Гармонии. Или, как я называю, поле за Ямским. Большая кухня-гостиная. Дом 128 квадратов. С террасой. 3 спальнями. Видео не передает такого впечатления, как вау. Но при этом оно дает возможность ознакомиться, что есть такой объект. Раздельный санузел. При этом в ванной есть выводы под унитаз. Эркер. И 3 спальня. Все есть для прекрасного проживания. Всего доброго.